Глава 676. Формация духовного чутья. Вы верно говорите, но я не собираюсь передавать вам свою наложницу. Я просто хочу обменяться несколькими указаниями, спокойно ответил Хань Ли и тут же высвободил свое духовное чутье. Его удивительная аура метнулась в направлении маркиза. Хорошо, совершенно спокойно ответил маркиз Наньлун и тоже высвободил свое духовное чутье. Две полосы почти бестелесной силы столкнулись между ними. Внезапно появился шквальный порыв силы, который тут же распространился во всех направлениях. Маркиз Наньлун встревожился этим и тут же увеличил силу своего духовного чутья. Мощные силовые потоки мгновенно направились в пространство между Хань Ли и маркизом, заставляя их силуэты размыться, словно это были две безжизненные, неподвижные тени. Формация духовного чутья. Как это может быть? Неужели духовное чутье младшего боевого брата Ханя настолько сильное? Луло пришел в недоумение. Формация духовного чутья. Неужели мой господин победит, я не уверен, но, как правило, формация духовного чутья — это божественная способность, которую могут освоить только культиваторы на средней стадии зарождающейся души. Чтобы младший боевой брат Хань смог овладеть им, он должен культивировать технику, искусство культивации, которое специализируется на духовном чутье. Это единственное возможное объяснение, взбудораженно пробормотал Луло. Слова боевого предка Лу наполнили надеждой сердце Мупелин. В этом случае у моего господина есть шанс на победу, Лулу ответил, трудно сказать. Даже между культиваторами одного ранга существует разница в силе. Маркиз Наньлун вошел в среднюю стадию зарождающейся души. Хотя ныне его прогресс в культивации застопорился, он, без сомнения, находится всего в шаге от стадии поздней стадии зарождающейся души. Младшему боевому брату Хань будет довольно сложно выиграть этого старого эксцентрика. Надежда в сердце Мупейлин тут же растаяла от этих слов. В этот момент взрывы в небе внезапно стали намного более плотными, и потоки силы стали непрерывно вращаться, образуя огромное кольцо белого ветра вокруг Хань Ли и маркиза. Луло усмехнулся со странным выражением на лице. «Не верю своим глазам, младший боевой брат Хань не уступает ему». Мупелин пришла в восторг от этого и хотела было спросить еще что-то, как вдруг серия ослепительных белых огней заполнила небо. За этим последовал раскат грома, а ураган ветра уже превратился в яростную бурю. Люди поблизости были в шоке от увиденного, к ним приближалась настоящая буря. «Нехорошо!» — тихо крикнул Луло. Его фигура размылась и заблокировала Мупейлин. В то же время он скрестил руки, активировав синий световой барьер. За это мгновение яростный шквал уже достиг своего барьера. От шквала послышалось тяжелое потрескивание, словно это был тяжелый удар. Мгновение спустя на барьере осталась глубокая вмятина. К счастью, ветер быстро рассеялся и пронесся мимо них. Световой барьер вскоре был восстановлен до первоначального вида. Солдаты-культиваторы маркиза Наньлуна в тот же момент подняли свои золотые алебарды, образуя вокруг себя огромный световой барьер золотого света. Однако этот золотой свет продержался доли секунды, а затем разрушился. В этот момент солдаты схватились за свои головы и закричали от боли. Из их ушей, глаз и носа текла кровь. Это было жуткое зрелище. Только две наложницы были в безопасности благодаря защитным ограничительным заклинаниям кареты. Однако даже у них лица были бледными от страха. Мупейлин почувствовала, как кровь застыла у нее в жилах, когда она взглянула на Хань Ли. В этот момент маркиз Наньлун холодно фыркнул. Внезапно появился шар золотого света и ворвался в бесчисленные полоски золотого света, которые окружили его слуг. С появления этого шара его слуги перестали кричать и пришли в себя. Хотя они все еще были в панике, они больше не испытывали боли. Покончив с подчиненными, маркиз Наньлун повернулся к Хань Ли и в недоумении посмотрел на него, словно не веря тому, что духовное чутье Хань Ли могло соперничать с его собственным. В предыдущем поединке он высвободил большую часть своего духовного чутья, но Хань Ли смог без труда продолжить. Как только он расслаблялся, сразу чувствовалось, насколько духовное чутье Хань Ли сильное. Презрение маркиза Наньлуна тут же исчезло, и его сердце дрогнуло. В этот момент Хань Ли широко улыбнулся ему и небрежно сказал: «Думаю, мы уже можем закончить это состязание. Мне довольно сложно продолжать». Немного подумав, маркиз Наньлун усмехнулся и проговорил с расслабленным выражением на лице: «Ха-ха. А господин Даос Хань любит поскромничать. Не говоря уже о твоих техниках, твое духовное чутье не уступает моему. Да, пора прекратить, иначе мы оба можем пострадать». Услышав это, Хань Ли внутренне вздохнул с облегчением, сохраняя непринужденную улыбку на лице. Хотя он и не желал по-настоящему сражаться с этим маркизом Наньлуном, ему пришлось оказать ему должное сопротивление.
Однако их недавняя битва заставила маркиза с некоторой опаской смотреть на Ханли, и он не осмелился относиться к нему легкомысленно. Более того, его духовное чутье было достаточно сильно, чтобы соответствовать Ханли. Теперь он должен был выполнить требования Ханли. Маркиз Наньлун странно улыбнулся Ханли и прислал ему передачу голоса. «Поскольку твое духовное чутье наравне с моим, я расскажу тебе истинную причину этого состязания. Как ты уже догадался, я хотел проверить силу твоего духовного чутья. Однако этот вопрос очень важен, и об этом здесь неудобно говорить. В нефритовой пластинке есть карта. На 4-й день ярмарки там будет сбор культиваторов. Я познакомлю тебя с некоторыми своими знакомыми, это знакомство будет полезно всем нам». Затем он достал нефритовую пластинку и бросил ее Ханли, не обращая внимания на Луло. Ханли при виде этого протянул руку и схватил нефритовую пластинку. Мельком глянув на нее, он убрал ее в свою сумку для хранения. Маркиз засмеялся и вернулся в свою карету. Карета снова сверкнула золотым светом и быстро помчалась в направлении города парящих небес вместе со своим конвоем. Маркиз, казалось, проигнорировал Луло при своем отъезде. Другие культиваторы зарождающейся души почувствовали бы оскорбление, но Луло знал о характере этого старого эксцентрика и только улыбнулся в ответ. В этот момент Ханли спустился к старейшине Лу и Мупейлин. «Господин, вы в порядке?» Мупейлин поспешила спросить Ханли о его здоровье. Ее лицо было красным, а глаза горели ярким светом. Хотя ее господин всего несколько мгновений защищал ее от маркиза Наньлуна, демонстрация его могущества потрясла ее до глубины души. Она была благодарна судьбе, что оказалась рядом с ним, и почувствовала себя в безопасности. «Это не потребовало от меня много усилий», — спокойно сказал Ханли. Внезапное проявление ее беспокойства о нем заставило его сердце биться быстрее. Луло долго смотрел на Ханли с восхищением, а затем сказал: «Младший боевой брат, а ты хорошо умеешь хранить свои секреты. Ты заставил меня поволноваться». Ханли спокойно сказал: «Я не собирался скрывать это от своих 2 старших боевых братьев, просто вы не спрашивали меня об этом. Но давайте лучше поспешим». Эта битва могла привлечь внимание многих культиваторов. Луло тут же согласился: «Верно. Нам не нужны лишние проблемы. Давайте быстро отправимся в город парящих небес». Глава 677. Встреча с мальчиком. Ханли встал на вершину горы и взглянул на огромные стены города в нескольких километрах от него. Он тихо сказал: «Это город парящих небес». Луло встал рядом с Ханли и ответил таким же образом: «Разве ты никогда прежде не видел большого города?» Союз 9 наций несколько раз расширил этот город, пока он не стал таким. Хотя нельзя сказать, что это самый крупный город в Южном небесном регионе, он определенно может войти в 5 жения такого размера. Хотя я не посмел бы сказать, что это самый большой город на небесном юге, он определенно входит в 1-ю 5. Весь город также сделан из огромных камней из того же источника. Услышав это, Ханли слегка улыбнулся. Разве этот город мог сравниться с городом звездного неба в области моря рассеянных звезд? Да, этот город был довольно большим и охватывал более 50 километров в диаметре, его нельзя было сравнить с городом звездного неба. Ханли не особо заинтересовал этот город, но Мупейлин явно была поражена видом этого каменного города. Однако, нам придется подойти к нему городу пешком. Как хлопотно. С недовольным выражением на лице сказал Луло. Ханли поджал губы и ответил: «Союз 9 наций ничего не может с этим поделать. Здесь слишком много высокоранговых культиваторов. Если бы они летали по воздуху, не было бы никакой возможности их контролировать. К счастью, эти ограничения не очень эффективны для культиваторов зарождающейся души, таких, как мы. Если бы действительно захотели полететь, они бы нам не помешали». Не ожидал, что младший боевой брат будет таким открытым. «Хорошо, пойдем. Чем скорее мы доберемся до города, тем лучше». С тех пор, как Ханли сразился с маркизом Наньлуном, старший боевой брат Лу стал обращаться с Ханли с большим почтением. Ханли кивнул с улыбкой на лице, и все 3 направились к городским воротам. Поскольку они находились в непосредственной близости от города парящих небес, в город направлялось бесчисленное количество культиваторов. Ханли и Луло уже скрывали свой уровень культивации, чтобы не вызывать лишнее беспокойство. Они вошли в толпу под видом культиватором, стадии заложения фундамента, и направились к городским воротам. Хотя были протекторы Союза 9 наций, они не обнаружили ничего подозрительного в Ханли или Луло. Войдя в город, они сразу же заметили упорядоченные ряды каменных зданий. Между каменными зданиями были каменные улицы различной длины, что напоминало паутину.
Поскольку Луло уже был в городе парящих небес, он предложил: давайте сначала найдем себе жилье. Нам нет необходимости соваться во второсортные гостиницы. Здесь есть выдающиеся павильоны, которые специализируются на культиваторах зарождающейся души. Пойдемте прямо туда. Хань Ли не имел возражений по этому поводу и просто пошел за старейшиной Ло вместе с Мупейлин. Они несколько раз повернули за угол, потом какое-то время шли по дорогим улицам, пока не достигли белого барьера. За световым барьером были заложены элегантно спроектированные павильоны. Снаружи были культиваторы, которые с восхищением смотрели на эти павильоны. Но они не осмеливались войти внутрь, а просто продолжали идти своей дорогой. Эти ограничительные заклинания может преодолеть только культиватор зарождающейся души. Луло прижал руку к световому барьеру, и из его ладони мелькнул голубой свет. Барьер свистнул, и в нем приоткрылось небольшое отверстие там, где Луло касался его ладонью. Затем он мгновенно проник внутрь, а световой барьер позади него тут же затянулся. Хань Ли быстро пришел в себя от удивления и выдохнул лазурный туман изо рта. Световой барьер замерцал при контакте с лазурным туманом, и в нем тут же открылось отверстие 3 метра в высоту. Хань Ли схватился за талию Мупейлин и мгновенно проскочил через барьер. Мупейлин покраснела от того, что ее обнял Хань Ли, и была тронута этим. Луло был поражен тем, с какой легкостью Хань Ли прорвался через световой барьер, но вскоре он пришел в себя. Луло указал на несколько павильонов с улыбкой и сказал: эти павильоны предназначены для любых культиваторов зарождающейся души и их учеников. Их можно выбрать самостоятельно. Световой барьер вокруг них цветом дает понять, занят он или нет. Однако не все культиваторы зарождающейся души используют эти павильоны. Есть несколько эксцентриков, которые хотят остаться за пределами города или в гостиницах. Как и ожидалось, часть павильонов уже светилась ограничительными заклинаниями. Луло указал на 2 павильона в паре сотен метров от них и предложил: младший боевой брат, давай расположимся неподалеку. Если что-нибудь случится, нам лучше приглядывать друг за другом. Хань Ли мельком взглянул на них и сказал: да, давай так и сделаем. Луло хотел было что-то сказать, как вдруг светло-желтый барьер, покрывающий другой павильон, внезапно раскрылся, показывая маленькую фигуру. Когда этот человек пронесся мимо Хань Ли и Лолу, он удивленно вскликнул: «Эй! Разве это не брат Лу?» «Не ожидал, что ты прибудешь так рано», Хань Ли поспешно заглянул в направлении говорящего. Этот человек был ребенком с нежной, безупречной кожей. Он был ребенком огненного дракона, которого Хань Ли ранее видел в священной области 3 сект. Когда ребенок сказал это, он перевел взгляд на Хань Ли и Мупейлин, и на его лице отразилось удивление. У него была отличная память, поэтому он помнил, что оба они были финалистами испытания Ассамблеи мечей. Тем не менее, Хань Ли теперь использовал только поверхностную технику маскировки уровня культивации, которая была неэффективна против культиваторов того же ранга, что и он. Мальчик сначала удивился, но потом, казалось, он все понял. Луло быстро улыбнулся, увидев его. Казалось, они были в хороших отношениях между собой. «Хех. Значит, это вы, господин Даослань?» «Мы рано. Да, мы только добрались сюда. Кстати, это новый старейшина нашей секты, Хань. Младший боевой брат Хань, думаю, ты уже встречался с братом Ланем раньше. Нет необходимости в повторном знакомстве». Когда ребенок огненного дракона услышал это, он слегка улыбнулся и сказал: «Значит, господин Даос Хань вошел в секту дрейфующего облака в качестве нового старейшины. Я был так слеп в тот день». Услышав это, Хань Ли с легкой улыбкой попытался объяснить: «Я просто был наслышан о репутации священного древа духовного источника и хотел взглянуть на него. Я надеюсь, что не оскорбил господина Ланя. Поскольку ты теперь старейшина секты дрейфующего облака, об этом вопросе можно забыть. Я тут повстречался со своими несколькими знакомыми в павильоне кристаллического дракона и хочу кое-что обменять с ними. Может, вы захотите присоединиться ко мне? Возможно, там вам что-то тоже придется по вкусу». Казалось, этот ребенок огненного дракона был довольно простым на общение человеком. Луло радостно ответил: «Не думал, что обмен начнется так быстро. Кажется, мы пришли как раз вовремя». Затем он повернулся к Хань Ли и спросил: «Младший боевой брат Хань, между культиваторами стадии зарождающейся души не так много обменов бывает. Нам определенно стоит пойти туда, иначе мы можем пропустить довольно ценные вещи». Хань Ли спокойно улыбнулся и сказал: «Тогда пусть старший боевой брат Лань проводит нас». После того, как Хань Ли и Лолу зарезервировали себе павильоны, она последовали за ребенком огненного дракона. Хань Ли приказал Мупейлин остаться в павильоне. Ребенок огненного дракона поспешил объяснить им: «Павильон кристаллического дракона был открыт моим хорошим другом из Союза 9 наций.
Мой добрый друг обладает широким спектром связей с многими культиваторами. Таким образом, он смог организовать эту торговую встречу. Однако, чтобы предотвратить неприятности, всем лучше скрывать свою настоящую внешность. Сердце Луло дрогнуло, и он с изумлением спросил: «Брат Лань, кажется, говорит о даосе небесного кристалла». Помнится, что он не любил такие дела. Неужели он вдруг решил провести такую встречу? Ребенок огненного дракона усмехнулся и сказал: «Хе-хе, не ожидал, что ты так много знаешь о репутации моего друга». Верно, мой старый друг не любит заниматься такими делами, но сейчас ему нужны несколько редких материалов. Вот почему он проявил инициативу, чтобы начать эту встречу. Луло кивнул головой. А тогда это все объясняет. Слушая их, выражение на лице Хань Ли ничуть не менялось. Все трое направились к кристально чистому павильону впереди них. Это было трехэтажное здание с куполом на вершине. У входа висела табличка «Павильон кристаллического дракона». Глава 678. Встреча культиваторов зарождающейся души. Это здесь. «Господа, давайте войдем», — сказал ребенок огненного дракона с улыбкой на лице и направился к павильону кристаллического дракона. Как только они подошли к большим воротам павильона, Хань Ли случайно взглянул внутрь и пришел в изумление. Внутри все выглядело как в обычном ресторане. Там было не только много гостей, которые пили и ели, но были и официанты, которые периодически приносили и уносили еду. Там пахло едой, и раздавались звуки от чоканья бокалов. Войдя внутрь, они увидели длинную деревянную пластину с надписью «Посторонним вход воспрещен». Этот старый призрак небесный кристалл в своем стиле. Пробормотал ребенок огненного дракона и, не обращая внимания на предупреждение, шагнул вперед. Услышав это, сердце Хань Ли дрогнуло, и он тут же просканировал здесь все своим духовным чутьем. Вскоре на его лице появилось странное выражение, но он продолжил идти дальше. Проходя сквозь ворота, гости, официанты, запахи и звуки исчезли, как мыльный пузырь. Хань Ли огляделся и увидел, что это заднее окружал серый туман. В центре комнаты был только старомодный стол с медной лампой, за которым сидел даос в серой одежде. На вид ему было лет 60, и он с улыбкой взглянул на них троих. Не ожидал, что придет брат Лань так рано, не говоря уже о других гостях. У меня плохо со зрением. Кажется, прежде не встречал этого даоса в лазурной одежде. Ты только недавно вошел в стадию зарождающейся души. Даос в сером загадочно улыбнулся, глядя на Хань Ли. Его манера поведения создавала о нем благоприятное впечатление. Ребенок огненного дракона улыбнулся в ответ и сказал неожиданно резким тоном: «Брат Небесный Кристалл, я взял с собой 2 непрошенных гостей. Неужели ты откажешь им? Зачем мне это делать? Я рад приветствовать здесь всех желающих. Кроме того, я знаком с господином Лу». Вот только взгляд старика снова переместился на Хань Ли. Хань Ли сделал шаг вперед и отдал честь ему: «Я Хань Ли, старейшина секты дрейфующего облака. Я только недавно вошел в стадию зарождающейся души, поэтому, надеюсь, старший сможет дать мне несколько советов в будущем». Даос Небесный Кристалл тепло улыбнулся и сказал: «Значит, он из секты господина Лу. Судя по твоему юному возрасту, тебя ждут безграничные перспективы. Достаточно, старый друг. Другие должны скоро прибыть. Мы пойдем наверх». Судя по тому, как ребенок огненного дракона прямо разговаривал с ним, он близко дружил с этим стариком. Даос Небесный Кристалл вздохнул. Брат Лань по-прежнему так же нетерпелив. Почти все уже прибыли. Я уверен, что самые нетерпеливые уже начали торговать. Вот вам 2 черные духовные маски. Брат Лань, тебе нужна. Он взмахнул руками, и у него в руках по вспышке белого света появилось 2 черные деревянные маски. На их поверхности были изображения талисманных иероглифов. Ребенок огненного дракона нахмурился и холодно фыркнул: «Будто ты не знаешь, что с моим ростом, независимо от иллюзий, которые я использую, я не могу скрыть себя». «Конечно. Пожалуйста, проходите. Я присоединюсь к вам чуть позже». Даос Небесный Кристалл небрежно улыбнулся и бросил маски Хань Ли и Луло. В то же самое время белая полоска света метнулась к туману позади него. Туман исчез, а на его месте появилась сверкающая лестница на 2-й этаж. Не тратя время на любезности, ребенок огненного дракона безмолвно обошел вокруг стола и поднялся на 2-й этаж. Луло и Хань Ли поклонились старику и последовали за ним. Хань Ли заметил, что его маска была такой же, как и у Луло, поэтому он без колебаний надел ее и стал подниматься по лестнице. Маска была холодная на ощупь и мягкая. К удивлению Хань Ли, на лице она совершенно не чувствовалась. Он повернул голову и взглянул на Луло, заметив, что тот также надел деревянную маску.
Хань Ли слегка улыбнулся. В этот момент трое уже поднялись на второй этаж. Он был хорошо освещен с более чем 100 лампами размером с кулак, встроенными в потолок и стены. Но то, что удивило Хань Ли больше всего, это то, насколько второй этаж был просторнее первого. Он казался гораздо более узким, чем первый этаж снаружи. Конечно, на втором этаже не было пусто. Там были столы и стулья, за которыми уже сидели люди. Это были культиваторы в разной одежде. Судя по одежде и волосам, там были мужчины и женщины всех возрастов. Когда Хань Ли и остальные пришли, несколько холодных взглядов устремилось на них. Многие из них уже знали ребенка огненного дракона. При его виде у них на лицах мелькали совершенно разные выражения, от доброй воли до ненависти и безразличия. В нескольких взглядах даже была неприкрытая враждебность. Ребенок огненного дракона совершенно не беспокоился об этих взглядах и провел Хань Ли и Лолу за пустой стол. В этот момент Хань Ли взглянул на остальных. Хотя из-за маски даже люди с таким мощным чутьем, как у Хань Ли, не могли видеть лица других людей. Однако не было никаких сомнений в том, что каждый из них был культиваторами зарождающейся души. Среди них было даже двое, которые были на средней стадии зарождающейся души, но они сидели в одиночестве, и никто не осмеливался сидеть рядом с ними. Казалось, что это небольшой павильон, состоящий из, по крайней мере, 20 культиваторов в стадии зарождающейся души. До этого Хань Ли не видел так много эксцентриков зарождающейся души в одном месте. Было очевидно, что у всех них был одинаковый уровень культивации, иначе бы они не осмелились прийти сюда. Взгляд Хань Ли вспыхнул, и он внезапно сосредоточился в дальнем углу этажа. Как даос Небесный Кристалл и предполагал, некоторые наиболее нетерпеливые культиваторы уже начали обмен. Их губы двигались, но они разговаривали с помощью передачи голоса, и они иногда обменивались нефритовыми коробками и маленькими бутылками. Однако большинство других культиваторов сидели, закрыв глаза в медитации. Они ждали, когда все соберутся, прежде чем начать торговать. Казалось, то, что продавалось преждевременно, было не особо ценно. Кроме того, казалось, все культиваторы желали оставаться анонимными, поэтому разговаривали только с помощью передачи голоса. Второй этаж павильона полностью сохранял тишину. Ребенок огненного дракона не надел маску, поэтому привлек к себе внимание. Однако никто из присутствующих не смел неуважительно относиться к нему. Прямо напротив Хань Ли и остальных сидел очень полный мужчина, на лице которого тоже не было маска. Его талия была в 4 раза толще обычного человека, в результате чего стул под ним деформировался. Несмотря на это, мужчина выглядел очень уверенным в себе. Когда он увидел, что Хань Ли взглянул на него, он улыбнулся ему. Однако из-за слоев жира на лице было трудно разглядеть его добрые намерения. Рядом с ним сидела стройная женщина-культиватор. Хотя она была в маске, ее глаза все равно были яркими и увлекательными. Тем не менее, все присутствующие были уверены в хитрости остальных людей, поэтому никто не обращал особого внимания на очарование женщины. Когда Хань Ли увидел это, он услышал передачу голоса Луло: «Младший боевой брат Хань, будь осторожен». Этот толстяк выглядел безобидно, но он, вместе с женщиной рядом с ним, являются культиваторами дьявольского Да. Благодаря своим парным техникам культивации, они могут сражаться даже с культиватором средней стадии зарождающейся души. Лучше их не провоцировать, с ними невероятно сложно справиться. Когда Хань Ли услышал это, он почувствовал, как его сердце дрогнуло, и он сразу же добавил их имена в длинный список тех, кого он должен опасаться. Закончив наблюдать за всеми остальными в комнате, он закрыл глаза и молча стал медитировать. Постепенно в комнату продолжали входить культиваторы зарождающейся души в масках. Даос Небесный Кристалл последним вошел в комнату, взгляды всех присутствующих тут же сосредоточились на нем. Он прошел прямо в центр комнаты и небрежно взмахнул рукой. Затем он улыбнулся и сказал: «Все уже здесь. Если никто не возражает, давайте начнем нашу торговую встречу». Глава 679. Гриб алой сущности. Даос Небесный Кристалл слишком вежлив. Но мы и так ждали достаточно, так почему бы не начать уже? С улыбкой сказал культиватор в расшитой одежде. Хе-хе, раз вы настаиваете, значит, начнем. Даос Небесный Кристалл улыбнулся и небрежно отошел на несколько шагов, пригласив расшитого культиватора выйти вперед. Судя по тому, что не было каких-либо правил для этой встречи, все культиваторы были довольно опытными. Хе-хе, раз брат Небесный Кристалл согласен, то и я не откажусь. Культиватор в расшитой одежде смело встал и поздоровался с остальными культиватором в комнате. Он слегка хлопнул по своей сумке для хранения и вынул деревянную коробку размером с ладонь в руке по вспышке красного света. Деревянная коробка была сделана из фантастического дерева.
Красное пламя слабо мерцало от темно-зеленой коробки, покрытой двумя пересекающимися ограничительными талисманами золотого и серебряного света. Эта таинственная коробка привлекла взгляды всех присутствующих в комнате. Эти опытные культиваторы, естественно, знали, что в ней находится драгоценный предмет. То, что хозяин хотел обменять это сокровище в самом начале встречи, вызвало огромное волнение. Культиватор в расшитой одежде гордо окинул взглядом толпу культиваторов. Затем он указал на 2 талисмана на коробке, и они тут же слетели, а коробка открылась сама собой. Внезапно из коробки выскочил светящийся красный духовный гриб. Духовный гриб был размеров в несколько дюймов, но он излучал палящее тепло и божественный свет, не говоря уже о красном тумане, который вращался вокруг него. Ханьли был ошеломлен при виде этого, другие начали бормотать название этого гриба. Культиватор в черном вздохнул и пробормотал: «Гриб алой сущности. 3000-летний гриб алой сущности. Он растет по берегам лавовых потоков. В обычном месте его невозможно даже заметить, не то что приобрести. Даос по-настоящему искусен, раз смог достать его, по тону этого культиватора было сложно понять, завидовал он или восхищался. Среди культиваторов поднялся шум. Они стали переговариваться между собой. Гриб алой сущности. Это один из льда и огнеупорных духовных грибов. Он явно заслуживает своей репутации, судя по впечатляющей огненной духовной ци, которой он излучает. Когда культиватор в расшитой одежде услышал, что о его товаре заговорили, он напомнил о себе и сказал: «Поскольку вы уже узнали этот предмет, нет необходимости упоминать о нем. Это 3000-летний гриб алой сущности, высокоранговое духовное лекарственное растение элемента огня. Я обменяю его на 100 000 духовных камней или эквивалентных материал земного элемента». 100 000 духовных камней. Ханьли был поражен, его сердце дрогнуло. Эта цена была намного ниже, чем он ожидал. Этот гриб нельзя было сравнить даже с ядрами высокоранговых демонических зверей. Он был на уровне 9-листного духовного женьшеня. Не говоря о его многочисленных драгоценных сокровищах, Ханьли достал несколько сотен тысяч духовных камней из своей сумки для хранения, которые он когда-то украл. Это была сумма, которую можно было сравнить со всем богатством многих культиваторов стадии зарождающейся души. Разумеется, эти духовные камни были намного ниже по стоимости по сравнению с духовными инструментами, магическими сокровищами или лаже древними сокровищами. В конце концов, были драгоценные предметы, которые нельзя было купить. Если бы он мог потратить все свои духовные камни на древние сокровища, похожие на свою цветочную корзину и маленький колокольчик, он бы давно сделал это. Пока Ханьли думал над этим, некоторые культиваторы тоже поддались искушению этим предметом. Несколько из них вышли вперед и отправили культиватору в расшитой одежде голосовые передачи. Затем они показали несколько предметов этому культиватору. В то время другие видели, что культиватор в расшитой одежде не соглашался на обмен ни с одним из них, к большому разочарованию предлагавших обмен культиваторов. Кто-нибудь еще желает? Этот 3000-летний гриб алой сущности был приобретен 6 лет. С большим трудом мне удалось раздобыть его, и я продаю его всего за 100 000 духовных камней. Это определенно недорого. Однако я бы предпочел обменять его на высокоранговые материалы земного элемента. Даже если он будет несколько хуже, я все равно возьму его. Но если разница в стоимости слишком большая, и вы просто хотите воспользоваться мною, то не тратьте время зря. Казалось, он и правда желает расстаться с этим предметом. Он с нетерпением ждал, но никто не выходил вперед. Ханьли пронесся мимо других культиваторов и заметил, что многие из них с жадностью смотрели на этот предмет, но никто не решался выйти вперед. Очевидно, они и сами считали, что это небольшая цена за такой предмет, но у них не было ничего подходящего взамен. Даже у ребенка огненного дракона на лице было разочарование. Он культивировал технику культивирования истинного огня, и этот предмет мог быть для него очень полезным. Увидев, что дальнейших предложений нет, он беспомощно схватил крышку деревянной коробки и собирался закрыть ее, когда Ханьли вдруг отправил ему передачу голоса: «Не торопитесь, господин. Может, вас заинтересует ядро демонического зверя элемента земли». Мужчина в расшитой одежде остановился, услышав Ханьли. С небольшим удивлением он ответил ему также передачей голоса: «У вас есть демонического ядро. Однако мой гриб алой сущности потянет на ядро демонического зверя 7-го ранга или несколько ядер 6-го ранга». Ханьли слегка задумался. У него все еще оставалось несколько ядер демонических животных после изготовления лекарственных таблеток. Поскольку они принадлежали редким демоническим зверям, он их хранил на особый случай, такой, как сейчас. Духовный гриб можно было взрастить с помощью его зеленой жидкости, в отличие от ядер демонических животных. О цене же вообще было трудно сказать.
В области моря рассеянных звезд ядра демонических животных 7-го ранга были чрезвычайно дорогими, но гораздо менее ценными, чем гриб алой сущности. Однако в небесном южном регионе все было по-другому. Здесь было сложно найти не только демонических зверей 6-го ранга, но даже демонические звери 4-го ранга были редкостью. В небесном южном регионе было мало мест обитания высокоранговых демонических зверей. В этом случае обмен ядра демонического зверя 7-го ранга на гриб алой сущности был очень равноценным. Немного подумав, Ханли встал и подошел к культиватору в расшитой одежде. Это стало неожиданностью для ребенка огненного дракона и Луло. Они оба с изумлением посмотрели. Ханли сделал несколько шагов в направлении культиватора в расшитой одежде и достал нефритовую коробку, взмахнув рукой. Затем он бросил ее этому культиватору, не говоря ни слова. Культиватор в расшитой одежде спокойно схватил коробку и открыл ее. После осмотрев содержимое в течение достаточного промежутка времени, в его взгляде появился восторг. По рукам он подманил к себе коробку с грибом и запечатал ее, а затем передал Ханли. В тот же самый момент он быстро поместил нефритовую коробку, что ему передал Ханли, в свою сумку для хранения. Ханли кивнул головой и поместил деревянную коробку в свою сумку для хранения, а затем вернулся на место. Хотя Луло и ребенок огненного дракона были поражены этим, они тактично воздержались от расспросов, а вместо этого послали ему голосовые передачи с поздравлениями. Ханли принял их слова с спокойным выражением на лице. Однако он чувствовал, что множество других культиваторов теперь смотрели на него с любопытством. Очевидно, то, что он мог позволить себе приобрести гриб алой сущности, привлекло большое внимание. Однако Ханли был безразличен к этому. Благодаря его нынешним способностям у него не было никаких проблем спастись от беды, даже если это был культиватор зарождающейся души. «Хорошо, раз вы закончили, я готов пригласить следующего». Сказав это, Даос Небесный Кристалл улыбнулся женщине-культиватору в зеленой одежде, которая сидела рядом с расшитым мужчиной, предложил. «Может, вы, женщина в зеленой одежде, изящно ответила, конечно, я готова продемонстрировать свои сокровища». Она встала и медленно проговорила. «У меня не было такой хорошей возможности приобрести такое редкое сокровище, как предыдущий господин, однако я хорошо разбираюсь в методах создания инструментов, и я создала бессмертное связывающее кольцо, коему нет равных. Поместив свою сущность крови, он сможет полностью использовать его способности. Не хочу хвастать, но, несмотря на то, что это сокровище было создано из обычных материалов, оно все еще довольно грозное. Оно очень эффективно как для захвата врагов, так и для защиты хозяина». Взмахнув рукой, из ее рукава вылетел тонкий белый круг, который начал изменяться в размерах и мерцать ярким светом. Не говоря ни слова, она указала на кольцо, и оно внезапно дрогнуло, расширившись до 3 метров в длину. Стенки кольца стали такими же толстыми, как ее рука, и стали излучать серебряные талисманные иероглифы с удивительной духовной ци. Глава 680. Долина падения демонов. Поскольку у этого кольца еще нет мастера, я не могу продемонстрировать его истинные способности. Конечно, вы уже догадались, что оно стоит довольно дорого. Я хочу продать бессмертное связывающее кольцо за бутылку таблеток для культиваторов зарождающейся души. Готова выслушать ваше предложение. Хотя у каждого присутствующего здесь культиватора были свои собственные магические сокровища, использование нескольких магических сокровищ с разными способностями не было неслыханным. Кроме того, это магическое сокровище было без хозяина, поэтому его можно было дать ученикам. Конечно, магические сокровища, созданные культиваторами зарождающейся души, были намного сильнее, чем те, что создали культиваторы формирования ядра. Большинство культиваторов не занимались созданием магических сокровищ, особенно культиваторы стадии зарождающейся души. Это сокровище выглядело довольно соблазнительно для них. Женщина выбрала одну из предложенных бутылок с лекарственными таблетками и плавно заключила сделку. Хотя это бессмертное связывающее кольцо было гораздо менее ценным, чем гриб алой сущности, его было проще обменять. Следующий культиватор встал перед тем, когда Даос Небесный Кристалл обратился к нему. «Я предлагаю на обмен звездно-стальной песок. Его можно использовать для...» Торжественное собрание прошло гладко для каждого культиватора зарождающейся души, у всех них были редкие предметы. Они были далеко за пределами того, что Ханли раньше видел на рынках, и не могли сравниться с богатством культиватора формирования ядра. Когда наступала очередь нового культиватора, он, естественно, доставал предмет, подходящий для его ранга. Но, конечно, не всем удавалось провести сделку успешно. Было несколько предметов, о которых практически никто не слышал, а также те, которые люди хотели заполучить, но стоили слишком дорого.
Однако, у всех этих культиваторов был богатый опыт, но не было возможности совершать с большими диспропорциями в стоимости. Ребенок огненного дракона и Луло были перед Ханли, и каждый из них поочередно достал свои предметы. Ребенок огненного дракона достал трехцветный цветок размером с чашу, который был ингредиентом для приготовления лекарственных таблеток. Хотя его нельзя было сравнить с грибом алой сущности, это все равно был редкий предмет. Однако, поскольку ни у кого не было того предмета, что он искал, его постигло разочарование. Луло, между тем, наоборот, заключил успешную сделку. Он продал бутылку с тем, о чем Ханли никогда не слышал прежде, экстракт духовной лекарственной травы, обменяв ее на огненный меч без мастера. После успешной сделки Луло подошла очередь Ханли. Поскольку он с успехом получил гриб алой сущности в самом начале, то многие уже давно ждали его очереди. Ханли спокойно встал и достал 2 белых нефритовых ящика, которые он подготовил заранее. У меня есть ядро демонического зверя 6-го ранга элемента воды и 2 стебля тысячелетнего духовного растения. Я обменяю их на кусок золотой сущности, либо я могу обменять одну из коробок на информацию о золотой сущности. Как только Ханли сказал это, его руки дрогнули, и в них замерцал лазурный свет. Оба нефритовых коробки одновременно открылись. Внутри было красно-синее ядро демонического зверя и 2 сверкающих зеленых стебля. Золотая сущность. Культиваторы были удивлены, услышав это. Хотя ядра демонического зверя и тысячелетние растения были драгоценными, между ними по-прежнему была огромная разница в стоимости. И если бы он действительно хотел получить его в обмен на них, это значило, что он мог получить только крупинку этой сущности, поскольку на большего у него было недостаточно денег. Однако, если обменивать информацию о местонахождении золотой сущности в обмен на ядро демонического зверя или тысячелетнее растение, то это было слишком щедро. В конце концов, все знали, что информация не так ценна, как наличие предмета на руках. Многие из них знали древние развалины и районы, но они были настолько опасны, что даже высокоранговому культиватору, такому как культиватор зарождающейся души, вряд ли бы удалось вернуться из них целым и невредимым. Самым ярким примером была долина падения демонов в центре небесного южного континента. Легенда гласила, что в древние времена это было древнее поле, на котором были установлены древними культиваторами фантастические ограничительные заклинания. Возможно, из-за огромного ущерба, нанесенного во время кульминации битвы, в самом пространстве этого места были даже тонкие щели, дестабилизирующие всю долину. В результате древняя битва закончилась взаимным разрушением. Пространственные щели и древние ограничительные заклинания делали это место чрезвычайно опасным. Много лет спустя самоуверенные культиваторами стали отправляться на эти развалины в поисках древних сокровищ, но никто из них не возвращался. Возможно, если там и были сокровища, то они были навеки погребены в долине. Спустя почти 10 тысяч лет безуспешных попыток культиваторы перестали испытывать судьбу в этом гиблом месте, в результате оно получило название «Долина падения демонов», известная как самый опасный регион на всем континенте. Несмотря на то, что многие культиваторы знали о существовании в долине редких сокровищ, они могли только мечтать о них, поскольку никто не желал погибать там. В любом случае, о золотой сущности мало кто знал. Вот почему множество культиваторов просто взглянули на Ханли, не посылая ему никаких голосовых сообщений. При виде этого Ханли почувствовал разочарование. Чтобы скрыть свое богатство, он больше не стал пытаться продавать другие предметы, чтобы найти все, что ему было нужно. Тем не менее, он был очень разочарован тем, что никто даже информации никакой не знал, хотя все они были культиваторами зарождающейся души. Он внутренне вздохнул и окинул взглядом всех присутствующих. Он бессознательно нахмурился, а затем молча сел на свое место. Следующий культиватор тут же достал черные материалы для создания инструментов и стал рассказывать о них. Ханли беззаботно слушал культиватора, закрыв глаза. Если Ханли не ошибся, Даос Небесный Кристалл мельком взглянул на него. Казалось, что хотя у него и не было золотой сущности, но он обладал какой-то информацией об этом. Недолго думая, Ханли немедленно принял решение. Но как очень терпеливый человек, он оставил это без внимания и притворился, что не заметил. Он был уверен, что таким образом сможет получить необходимую ему информацию. Спустя некоторое время последний культиватор завершил обмен материалами, которые ему были нужны. Даос Небесный Кристалл вышел в центр с улыбкой на лице. «Дамы и господа даосы, большинство из вас могли получить необходимые материалы. Если же вам не удалось сделать это сегодня, это не имеет значения. Наше небольшое собрание — это всего лишь 10-я часть культиваторов зарождающейся души, что прибыли сюда. Еще будет много возможностей. Хотя я не могу решать за вас всех, но могу предложить вам провести еще встречу. Надеюсь, вы, господа, сможете принять в ней участие.
Но прежде чем мы разойдемся, у меня также есть несколько вещей, которые я бы хотел поменять. Сказав это, руки старика сверкнули белым светом, и он вызвал предметы из своей сумки для хранения и выложил их на стол. Когда другие культиваторы увидели их, на их лицах появилось удивление. Хань Ли не был исключением. На столе было 8 разных чудовищных марионеток, в том числе белый волк, лазурный питон и даже красный бык. Хотя эти предметы были полностью неподвижны, в них все равно была духовная ци, эквивалентная культиваторам на ранней стадии формирования ядра. Они были намного мощнее, чем огромные марионетки Хань Ли. Кроме того, Хань Ли читал о них в кукольных сутрах, что его еще больше удивило. Неужели он был культиватором школы 1000 бамбуков? Но в школе 1000 бамбуков не должно было быть каких-либо культиваторов на стадии зарождающейся души. Неужели были и другие культиваторы, что использовали техники марионеток? Мозг Хань Ли зашевелился при виде этого и стал пристально разглядывать их, надеясь выяснить какие-нибудь особенности. Но прежде чем он смог это сделать, толстяк из секты гармоничной связи улыбнулся и взвизгнул: «Господин Даос Небесный Кристалл, с каких пор вы стали культивировать техники марионеток? Неужели вы решил отказаться от своего искусства кристаллического света? В этом случае я искренне вами восхищаюсь». Даос Небесный Кристалл ухмыльнулся: «Брат Юй верно шутит. С моих дряхлым телом разве я могу сменить свое искусство культивации? Эти куклы я нашел в древних развалинах вместе с некоторыми другими даосами. Поскольку у меня сейчас слишком не хватает денег, я вынужден пытаться продать их. Хотя их мощь невелика, они будут особенно эффективны в определенных ситуациях.